Все, набил смазочки. Уже не качнуть. Кому интересно, вот такую смазку набил. Стоит она рублей 400, где-то 500 около. Такой тюбик. Ну, я уже год им пользуюсь, как бы. Хватает, чем в пакетиках одноразовым покупать. Выходит дороже такую взять. Все. Все. Можно кататься дальше и радоваться. Всем пока, удачи. Кстати, вот про стук хотел рассказать. Стук вообще, как будто там, я не знаю, подвеска вся гремит, блин. Очень сильно стучал, прям брякало, бух на каждой яме. И даже по асфальту с камушками мелкими едешь, и то гремело очень. Так что смотрите суппорт, у кого такие штуки.